Никто же не продал и не предал. Это тысячи военных. Кстати, не только. У нас же все гарнизоны практически стоят. Они сейчас на маленькие стали нападать. Внутренние войска, пограничники. Альфа тоже крымская закрылась. И никто не сказали, не заходите к нам. Поэтому важно, чтобы отсюда были сигналы всем, тем, кто там Находится, что Родина их не придаст, и что Крым не отдадут ни при каких обстоятельствах. А чем-то кроме увещевания вот, из Киева они обеспечены э, продовольствием я могу, интернетизацией. Я, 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 я встречался с министром обороны вчера, э, Игорем Тенюхом. Он мне сказал о том, что гарнизоны, которые находятся в Крыму, обеспечены полностью продовольствием на необходимый период всем необходимым они не обеспечили. Амуниция. Амуниция, вооружение, все у них есть, продукты есть, это важно. Но единственное, что там по линии внутренних войск они попросили там бинты, перевязочный материал, потому что они здесь были на Майдане, есть обгоревшие, есть раненые, они попросили там анти, антибиотики, антисептики всякие. И мы сейчас организовываем с Красным Крестом, с Николаем Полищуком, чтобы туда отправить машины с медикаментами. И... Ну и люди же, вы знаете, что на самом деле люди очень многие помогают, приходят, приезжают, привозят. Мы там постоянно то дизель-генераторы покупали, собирали средства и старались помогать каждый день и поддерживать дух. как обстоят дела с информацией, интернетизация частей в условиях, когда вещают только российские каналы там, и отключены украинские? насколько это возможно, да.